Всех приветствую, ребята. Сказочно повезло. Вот такой вот экземпляр китайского автопрома Cherry Amulet. На нем можно эксперименты поставить, но конкретно меня интересует стук двигателя. Сейчас прокачаю эту тачку. Проверим, что будет. Сейчас она поорет. О! Короче, работает она как дизельная. Но я сейчас налью туда всякую шляпу. Пробовать присадка для повышения компрессии, но это второй вариант. Первый же вариант, чтобы проверить стук, убрать точнее его, это рекондиционер для двигателя автомобиля с большим пробегом. Печальные новости. Походу я положил этой присадкой мотор. Цокотит он еще больше, хотя уже время прошло, она уже и поработала, и остыть успела. Фух, с Богом, запускаем. Ну, что там?